IC Genius. Друзья, всех приветствую, с вами IC Genius, и сегодня в обзоре поговорим об очень интересных динамических наушниках от компании NF Audio, которые уже не являются новинкой, так как вышли пару лет назад, но тем не менее, я считаю, они заслуживают обсуждения. Приходят они в средней по габаритам коробки с очень приятным оформлением. Здесь изображены сами наушники и написано название этой модели NA2+, и это музыкальная серия. А тут указаны технические характеристики, и за звук здесь в наушниках отвечает динамический драйвер диаметром 10 мм, чувствительность составляет 107 дБ, и они получили 32 Ом импеданс. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Мануал по использованию. Фирменный кейс. Неплохой кабель с коннекторами QDC и штекером на 3.5 джек. Переходник с 3.5 на 6.3. И набор амбушюр вот в таком прекрасном органайзере. И вот так смотрятся сами наушники, как по мне выглядят они отлично, хотя чего-то прям такого удивительного в их дизайне нету. Ну и учитывайте, что этой новинке уже как пару лет. Наушники выполнены полностью из металла, с логотипом компании на лицевой части у обоих наушников. Здесь расположен стандартный разъем 2 пин и рядом находится отверстие для компенсации. А чуть ниже тут имеется гравировка с указанием канала левый, ну или правый. Еще ниже есть надпись с названием модели наушников N2 Plus Music. Вот так ее здесь хорошо видно. Здесь есть еще один небольшой логотип компании на таком уже более оранжевом фоне. А еще одно отверстие для компенсации находится вот здесь, на внутренней части корпуса, рядом с этим вот небольшим звуководом, который, кстати, имеет неплохой выступ для лучшей фиксации амбушюр и защитную металлическую сеточку. Ну и стоит сказать, что сидят в ушах наушники отлично. Это глубокая и очень удобная посадка и поистине шикарная звукоизоляция. То есть в этом плане, ребята, здесь все отлично и сделано на высшем уровне. И пользоваться ими одно удовольствие. Ну а теперь мы подошли к самой главной части обзора, к разбору звучания наушников NF Audio на 2+. И начнем с их тюнинга, который здесь представлен в лице легкой мониторной на низких частотах подачи и более яркой на верхней середине и высоких частотах тональности. Да, безусловно, эти наушники далеко не нейтральные и теплые, и имеют совсем небольшое усиление низких частот, и басхеды тут точно проходят мимо, так как по большей части басы тут совершенно не забирают на себя внимание. Это ровная и аккуратная подача, и акцент тут плавно переходит к области средних частот, где очень явно подчеркнут что вокал, что ударные партии. А вот транзиенты и начальные атаки тут прям очень классно прослушиваются. То есть в плане отработки драйвером всех этих важных моментов у меня вопросов нет. Но давайте все-таки по порядку. Низкие частоты тут далеко не доминирующие, есть неплохая глубина и вес, но какой-то огромной, явной и убойной ударности здесь ждать не нужно. Наушники отыгрывают этот диапазон быстро, четко, подконтрольно, с отличной текстурной прозрачностью и слышимостью сатурации, но очень ровно. И из последних наушников, что я слушал, очень похожи тут они на Bigwizzy Cloud. И наушники от Singot по типу EA500 или EA1000, там тоже баса было немного, и речь больше шла про качество воспроизведения низких частот, нежели про сильную ударность и массируемость ваших барабанных перепонок от баса и кика. А вот средние частоты тут прямо раскрыты во всей красе. Они супер воздушные, прозрачные, немного легкие по восприятию, но тем не менее в целом звучат они
супер энергично, драйвово, эмоционально. То есть музыку, конечно, они подают вам интересно и завлекательно, с таким всплеском энергии и выделением вокальной части и крайне подконтрольной отработкой ударных барабанов с очень продолжительными послезвучиями. Но я бы, конечно, все-таки хотел получить тут более теплый и нейтральный сдержанный тон. Но, тем не менее, такую подачу я тоже прекрасно понимаю. И среди моих зрителей точно найдутся любители вот такого тюнинга и более яркого и энергичного тона подачи средних частот, так как ведь на самом деле это все дело вкуса. Кому-то хочется получить более теплые и расслабленные наушники для такого спокойного и вдумчивого прослушивания, а кому-то, например, хочется после тяжелого рабочего дня, когда запас сил уже иссяк, включить любимый брутальный металл-трек и восполнить запасы сил, наполнившись этой энергией из прослушиваемой композиции. И эти наушники определенно дадут вам это без всяких сомнений. Да и стоит сказать, что и высокие частоты тут совершенно не обделили вниманием. Тут вам и техника, и просто убойная хирургическая аналитика с просто нереальным разбором всей композиции на отдельные части и слои, и супер четкое прослушивание всех хвостов от реверберации и остаточных шлейфов, которые очень хорошо заполняют глубокую и реально широкую звуковую сцену, буквально уносящую вас в этот удивительный музыкальный мир. И самое главное, что все это сразу слышно с первого прослушивания, даже без какого-либо прогрева наушников. И они вам наконец-то реально дают вот тот самый залипающий вау-эффект, когда их только начинаешь слушать прямо из коробки. И для чисто динамических наушников я считаю, что результат тут просто впечатляющий. Особенно я отмечу очень хорошую продолжительность высоких частот. Не стали их тут как-то резко обрезать, как это правило бывает, а очень даже хорошо нам протянули, чтобы точно закрыть все вопросы. Поэтому тут нету никакой глухоты и зажатости этого диапазона, а наоборот, он буквально дышит и живет своей вдохновленной жизнью, и я считаю это просто очень круто. А вывод по этим наушникам у меня получился таков. NF Audio на 2+, это отличные супер детальные техничные наушники, и несмотря на то, что модель уже не новая, они по-прежнему отлично держатся в этом аудиофильском строю и даже спокойно и на равных сражаются с другими моделями. И я считаю, что это очень хороший результат, что за столько времени наушники по сей день могут оставаться актуальными. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Подписывайтесь на мой канал, не забывайте ставить лайки. С вами, как всегда, был IC Genius. Спасибо всем за просмотр.